Привет, ребята! Вы на канале Анитамы. С вами Анечка. Сегодня мы будем открывать киндеры. Давайте первые киндеры начнем эти. Давайте. Мы открыли. Открываем киндер Überraschung. Немецкий киндер. Вот киндер. Вот она, наша капсула. Как в обычных киндерах, это киндеры. Шоколад будем ставить вот сюда. Что ж там за игрушка? Ага, это самолет. По указе там есть много самолетов. Вот он, вкладыш. На вкладыше это инструкция. Вот так. Начало. Устанавливаем. Вот это как-то. Вот так. Вот, устанавливаем. Пока вот это. Не забудем мы прикрепить крылышки. Это самая важная штука для самолета. Вот так. Вот эта крылышко не отсюда. Вот так. Самолет пока с одним крылом. Вот у нас какой самолет. Вот такой летит. Теперь надо нам наклеить наклейку на нашу установку. Вот она, наклейка. Она синяя. Вот так. Вот теперь есть написание про самолетов. И теперь ставим туда самолет нас. Вот такой у нас самолет. И теперь открываем следующий киндер. Мы открываем этот киндер. Что же нам там попадется? Шоколадка обычная. Открыли капсулу, теперь это другой самолет. Открыли вторую капсулу, тут другой самолет. И теперь еще одна наклейка для установки самолетной. Вот. Устанавливаем самолет. Устанавливать надо у самолета. Вот у нас самолет второй. Вот они какие. Открываем другой киндер.
Тут же у нас другой самолет. Только количество он серый. Вот они. Пока у нас 4 самолета, а у нас должно быть 5. Нам надо больше самолетов, до 5. Нам надо 5 самолетов. Вот нас 5-й самолет. А теперь открываем большой киндер. Новогодний большой киндер. Вот такая шоколадка, как будто черепаха. Открываем. А тут у нас самолетик. Шоколад черный. Вот она. Вот это целый аэропорт самолетов. Вот какие у меня самолеты из киндеров. Ставь пальчик вверх, если понравилось видео. Но ставь лайк и подписывайся на канал Anytime Мы. Пока-пока!